Вырвал целый яму. Сейчас будем сворачивать и вернем ближе к дому. Там и третий тоже, если я сшибу, ее срежем, я будем срывать с корнем-то. Да. Тебе нужно? Давай. Все. На. Клади, клади. Я сегодня снимки будут хорошие. Вот, среду тоже делать. Надо. Нет, да, опять выйдет. Глянь, смотрит на ее. Ее гудать хочешь? Не надо, не гудай. А ягоды я тебе не Все, давай. видишь, сколько не сразу. И вон там еще рядышком. Давай.
так вот молотком топтать. Все чистенькие такие, молоденькие.